Ну, посмотрите, театрально, несмотря на поражение, люди гуляют, ликуют. Но поражение рознь. Молодцы, наши достойно отбились. И за такое поражение, что называется, не стыдно. Молодцы. Ничего не скажешь. Народ ручейками со всех концов Москвы стекает сюда. Улицу главную перекрыли. Люди гуляют. Гуляют, потому что им сегодня не стыдно за свою сборную. Никольская, посмотрите. Посмотрите на это бешеное безумие. Празднуют. Такое чувство, что победили. Честно, я даже не понимаю, что тут происходит. В честь чего такая рада? Повод потусить. Это впечатляюще. Просто какое-то национальное веселье, как будто выиграли кубок, сняли. Проиграли же. Мексиканцы еще пускают.